Что бы ни случилось, какие бы люди вам ни встретились, и как бы больно они вам ни делали, никогда не становитесь хуже, чем вы есть на самом деле. Находите новые причины двигаться вперед. Находите в себе желание жить и улыбаться. Общайтесь с людьми. Не бойтесь новых знакомств. Пробуйте необычные, интересные. Дорожите теми, кто вас поддерживает. Двигайтесь. Вдохновляйтесь. Смейтесь. Сохраняйте свет в глазах. Оставайтесь живыми. Оставайтесь с собой. Дорогие зрители, ваша активность на канале поможет другим увидеть наши видео. Пишите ваши комментарии, подписывайтесь на канал, ставьте лайки.